семена моркови пролине закладываются прямо в грядку на глубину от 2 до 3 см. Расстояние между рядами следует сохранять на уровне от 15 до 20 см. Иначе ботва будет затенять друг друга. Поливать растения нужно обильно и регулярно. Созревает урожай в августе-сентябре. Длина созревших корнеплодов от 20 до 22 см. Окрас ярко-оранжевый. Консистенция плотная, хрустящая. Используют урожай из семян моркови пролине для употребления в свежем виде, а также в приготовлении различных блюд. Морковь без сердцевины пролине – это травянистые. Морковь без сердцевины пролине имеет среднеспелый срок созревания. Вкус сладкий, мякоть нежная. Плоды можно потреблять в свежем виде и на переработку. Вы можете купить это растение в нашем интернет-магазине всесорта.ру. У нас огромный ассортимент семян, луковиц, рассады, саженцев и крупномеров. Доставка по всей России и СНГ. Для заказа перейдите по ссылке, которая находится под этим видеороликом, в описании. Лайкайте наше видео и подписывайтесь на наш канал, чтобы раньше всех узнавать про новинки российской и зарубежной селекции.